только, там такие слова, послушайте, только черный ворон. То есть некий Анатолий Черный, понимаете? Вор. Вот, собственно, об этом песня. Я молчу, я молчу. Слава богу. Есть еще поэт такой, Саша Черный. Но это когда было? С ним давно покончено. Короче, еще одно слово. И я у зубного. И не черный ворон, а за тобой приедет черный воронок. Господи! Группа Hi-Fi! Ой, Черный не ворон! надо, не надо. Нужно быть смешным, как... Так надо мягко. Хай, хай. Есть адреса, по которым найду голоса. Ленинград, Ленинград, я еще не хочу умирать. Не хочу, товарищи, и не собираюсь. О чем я вас должна предупредить? Я еще чего-нибудь отчебучу. Посмотрите на эту замечательную перспективу. Просто на тебе сошелся клином белый свет. Клин неба сходится сквозь липовую аллею к, вероятно, чайному домику на горизонте. Парк вокруг замка. У меня наступает второе дыхание, а может быть это называется второй молодостью. По-моему, в этом возрасте, да, увлекается молодыми мальчиками. Эренхойзер, типичный дворцовый парк, разбитый по образцам французских дворцовых парков, с жесткой перспективой прямой. В общем, когда интерьер вышел, так сказать, наружу со своими правильными геометрическими формами. Я такие парки не люблю. Дачи по 6 соток. Посмотрите, какие прелестные домики. Номера, я еще не хочу умирать. Арлекино, Арлекино, есть одна награда. Я вернулась в мой город, знакомый до слез, до прожилок, до детских припухших желез. Я на лестнице черной живу, и в висок ударяет мне вырванный с мясом с боком.